Существует ли вероятность гибридного нападения России на страны члена НАТО? Гибридное. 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 Вот, да, конечно. И даже Германия, понимаете, надо понять, где они были, когда Бундесвер был просто как социальные рабочие с униформами. А уже в сентябре начали думать, а если они пойдут взять назад Крым, что мы будем делать? Да что, это ответ сразу будет. Например? Удар? Да, удар, ракетный удар. А Россия об этом знает? Я думаю, что знает. Всім привіт, вітаю знову в студії Європейської правди. У нас в гостях литовський друг. Ну, власне, всі литовські політики, це друзі України. Але Лоріна Скащунас це також голова групи дружби з Україною, а також голова комітету парламентського з національної безпеки, тобто є про що поговорити. Вмикайте українські субтитри. Ми будемо говорити російською, просто щоб було зручніше, без перекладу, але звичайно, забезпечимо вас також українською версією. Отже. Поехали. Друзья, привет. Здравствуйте. Лурина, вы даже понимаете немного, я так понимаю, по-украински, о чем я говорю. Конечно, понимать уже понимаю, даже и не так мало, но говорить тяжело. <с careful> Ясно. Наверное, нет смысла спрашивать у вас о том, победит ли Украина. Я не видел ни одного литовского политика, который бы сомневался в этом. А верит ли Запад в то, что Украина победит в войне? Понимаете, да, в Литве таких вопросов э, нету. Только хочу сказать, что 62% литовского общества донировало э, Украине как-то. Деньгами, вещами, э, по-другому. То есть не только, что они там за вас 62%, нет, там 90 и больше, но даже отдавали что-то от себя. Но это уже, я думаю, цифра, которая показывает много что. Как, как мы близки, как вы нам важны, и как мы за вас? Когда говорим о Западе, этот вопрос победа Украины вот звучит этот такой термин. Я всегда спрашиваю и у них, и, и когда между собой мы говорим, а что у каждого это по сути имеется в виду. Ну для нас да, как и для вас, чтобы вы выгнали их назад и вернули себе все земли и Крым и Донбасс, все. В Западе они тоже говорят победа Украины. Но там было, да, я помню, такие нюансы. Сначала не дадим Украине проиграть. Вот это что там еще. Да? Сейчас уже говорят побед, победа Украины. Но вопрос всегда, что это значит для них. Вы знаете, я вот тут не соглашусь, и давайте на это немного отвлечемся, но вернемся все-таки к первому вопросу. Я не могу сказать, что на Западе для всех, ну, от всех уже звучит победа Украины. Шольц Этих слов не говорил Байден, этих слов не говорил. Они говорят действительно, чтобы что Украина не должна проиграть, а Россия не должна победить. Да. Есть же разница. Конечно. То есть до сих пор Запад не видит победу так, как видим мы и вы. Но я должен согласиться. Мы боремся, чтобы это поменялось в каждом формате НАТО, Европейского союза и так далее. Но вы правы, это есть большой нюанс и когда ты видишь и вот всю допомогу, помощь Запада, что можно было делать уже год назад, начинают только сейчас. Сколько, сколько красных линий было, сколько надо нам было их как бы, ну, отдалять от себя и новые красные линии, новые красные линии. И как-то мне кажется, бывает ситуация, вот, что давать Украине столько, чтобы Украина могла бы сопротивляться, но не победила. Могла бы структурно услаббиться Россию, что и происходит. Я думаю, на сухопутном домене обороны, ну, в милитарном домене, вы отеснили их ну, на 5-7-8 лет, может на 10. И некоторым в Западе э, такой сценарий как-то и неплохо звучит. Но когда мы спрашиваем, а так где финальная стадия? Там некоторые уже, конечно, говорят, но все равно должны после войны быть переговоры. Но мы говорим, конечно, но переговоры на каких, на каком базе? На такой, как сейчас, когда оккупировано 20-30% украинской территории? Или тогда, когда уже их выгнать, и тогда начнем какие-то переговоры, например, да? И там ответа такого твердого нет. И здесь проблема. То, що ви говорите, наші западные партнери, як правило, пытаются не дуже И Дякую вам за цю чесність, тому що важливо понимать реальну картину, а я одну минуточку обрачусь к нашим зрителям. Якщо для вас також важливо знати те, про що ми говоримо, не забудьте лайкнути це відео, щоб його побачило більше глядачів. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, а якщо ви вже підписані, то натискайте дзвіночок, щоб. Першими бач, ты повідомлення про наші нові відео, а ми продовжимо. Так вот, Я спрошу прямо, как вы считаете, мы дойдем до той точки, когда Запад, ну, естественно, не не коллективно, потому что ну, на Западе тоже есть наши Это друзья, все. но вот те, кто до сих пор сомневается и те, кто имеет власть, начнут давить на Украину, чтобы она пошла на уступки? Это плохой сценарий, но, я думаю, что мы его исключать не можем. И я думаю это усталость, которая есть, конечно, везде, да, выборы всякие, да, Трамп, и Байден, и, и, и ты видишь уже опросы, и уже меняется, как бы, если там начало войны, 72% американцев говорили, что надо помогать Украине сколько только можно, потому что это вопрос для нас, сейчас уже только 45, уже видишь, что это может стать вопросом кампании, дебатов, вам надо F-16, Потому что, чтобы такое на контрнаступление, надо иметь силу воздуха. Вам надо изменить демайнинг, д... д... э... разминированный. Потому что вы имеете, может, 10-50% то, что вам надо иметь, эти звери, ну, все минируют там. И... и так далее. Мы дали им время закопаться, э -э Строить эти 3-4-5 линий. И я боюсь, что может быть такое, что, смотрите, ну, наступление не идет да, там как бы всем уже дорого, давайте поговорим. И игра... А Россия играет на это. Возможно, что это была, по сути, такая многоходовочка. Действительно, как вы говорите, абсолютно верно. Нам не давали тяжелое вооружение, нам очень долго задерживали. Даже когда некоторые европейские страны, также Дания, Голландия, были готовы нам дать F-16, задерживали и разрешение на выдачу, и разрешение на начало обучения и так дальше. Я бы не думал, что это сценарий. Я не думаю. Я думаю, понимаете, надо смотреть контекстуально, всегда контекст. С самого начала я думаю, что Кремль считал, что Запад не ответит. Но он совсем ничего не даст. Вы помните, там, 5000 шлемов, там, какие-то там палатки, там, ну, помните, кто там говорил об этом. Путин считал, что, знаешь, ну, они ничего совсем не дают, не дадут. Так не надо так, как бы, сказать, знаете, что, ну, не дает, не дает, а, по, по вашим меркам, это недостаточно, я понимаю, с, с этими биться до, до, до конца, да. Но, но, но контекстуально смотреть Запад, ну, все равно сделал много. И те страны, которые около, те страны, которые знают, что, что значит русский империализм, но они совсем по-другому. И мы каждый день спрашиваем, что можем еще дать что-нибудь Украине или нет. Это вот что мы делаем в Литве. И Польша, и Латвия, и Эстония, и ну, некоторые другие страны. И, и вот Великобритания, я думаю, очень хороший пример для всех, как они э, проявили себя в, это, в, это, в этой войне и с, с помощью вам. И, и даже Германия, понимаете? Я понимаю, как-то всегда была в Украине, Германия как-то, ну, вот не дает, не дает, но надо понять, где они были, когда Бундесвер был просто как социальные, социальные рабочие с униформами. Ну, понимаете, это не мои слова даже, это слова политика из из, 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 комитета обороны германского Бундестага. Где сейчас основная проблема Украины? Если даже Германия меняется, то где? В США? А США тоже, ну, там общество, там, там выборы, и там какой-то человек из Техаса, которому и Украина далеко, и Россия далеко. Почему мы должны? Ну, нормально. Ну, вопрос как бы такой нормальный, да? Но почему мы должны кого-то снабжать, когда это, это, как они говорят, foreign wars? Но что я хочу сказать? Не забудьте, где мы были полтора года назад. Это то уже сейчас будут слова о вас, о вашем народе, и как вы сопровождаетесь, и о ваших, конечно, вооруженных сил. Помните же, Киев за три дня. Этот блицкрик, две-три недели. Я вам говорю откровенно. Приезжали очень важные эксперты. И говорили, ну, молодцы. Но ну, Украина показала, что воевать умеют. А и народ, резистанс, да, вот этот имеет. Но все равно проиграли. Да, да. Ну, апрель придет, ну, прошлого года еще, май, ну и все, там, до Днепра пойдут и так далее. Понимаете, какая демотивация де и для вас, и нам, конечно, такая информация. А уже в сентябре начали думать, а если они пойдут от... Взять назад Крым. Что мы будем делать? Понимаете? Так вот, так это это где мы были с какими сценариями и и и и как где. Ну я понимаю. Тяжело говорить, когда 35 оккупировано, но вы а, ну, сделали историческую работу. Все-таки, действительно сейчас основная проблема не в том, что Россия возьмет всю Украину, возьмет Киев и так дальше. Этот сценарий действительно наконец-то уже никто не рассматривает. А основная проблема в том, что на Западе есть те силы, которые считают, что, наверное, надо уступить. Где это основная опасность? Где те, кого надо убеждать наиболее? Я бы не сказал, что уступить. Они так понимают решение. Но мы говорим, смотрите, но если вы замораживаете вот эту часть ситуацию, да, это вопрос просто времени. Ну, 5-6-7 лет они остановятся и снова пойдут. Ну, так же было после 2014 года. А же 7, 8 лет подготовили, работали, да, как вы говорили, милитарную индустрию строили. Да. Это если ты ничего не, не, не делаешь, они ну, восстанавливаются и снова идет. Это вопрос всем, я думаю, всем, и, и американцам, и немцам, и французам, и так далее, что эта политика engagement с, с Россией игра, что там, через экономику, через торговлю, энергетику мы свяжемся и не будем воевать, и там с ними будем иметь Рычаги, это такие ну, утопии, я помню, когда мы говорили Nord Stream, почему вы стоите Nord Stream, мы всегда были против, но те страны, которые торгуют, они не воюют. Или когда после 2014 года говорили, ну, мы говорили, дайте оружие хоть Украине, чтобы ну, было бы сдерживание, да, deterrence, да, сдерживание, нет, это будет эскалация, ну вот, не дали столько, сколько надо было дать. И вот это была эскалация. Но, конечно, еще есть один важный момент, и это, конечно, ядерное оружие. Ну, понимаете, я помню, когда мы свою независимость восстановили. И вы думаете, мы имели поддержку там из западных больших стран? Митеран, его советник в своей книге писал, когда он пришел сказать, что 11 марта литовцы возобновили независимость 90-го года. Он посмотрел, литовцы все сорвут. Они же думали, как помочь Горбачеву трансформировать Советский Союз. А вот это какие-то литовские националисты, что-то тут произглашают. Ему это было, как это? Мы же, мы же, и, и, и как они всегда думали, не можно сломать их, потому что там... Лучше один, ну, как бы сказать так, я бы сказал, лучше один Путин, чем 30 Пригожинов? Ну, понимаете э -э, идею. И это тоже действует на них. До сих пор. До сих пор, конечно. А касательно Пригожина. Сейчас, ну, если не он, потому что где он, на самом деле, мы не знаем, но те, кого считают частью его армии, рядом да. с границей Литвы. И вот тут вопрос: а как вы считаете и как считает Запад? Существует ли вероятность э, и реально ли вероятность гибридного нападения России, например, с помощью вагнеров, э, на страны члена НАТО? Гибридное. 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 Вот, да, конечно, такой сценарий э, исключить не можно. Конвенциональная, традиционная атака, как там... Ну, просто танками не ну, пойдут. Да, у них нет танков, у них этого уже оружия нет, они другие... Какие они были здесь и какие они шли на Москву, на Москву, да? Они другие, они лег легкие и так далее. Это не, вооружение не такое, какое было. Но, конечно, там всякие могут быть сценарии. Там некоторые говорят, что это просто на ротацию в Африку, потом там обучение белорусских сил, может разведка тоже, понатовские тоже линии по натовским, натовским границам. Это так, это так, это, это, это мож, может быть сценарий. Но есть такие как бы, э, сценарии, где вот почувствовать, тестовать потестовать, ну, создать, там, перейти границу, у нас там физический барьер, что все, все, забор здесь стоит, его сорвать и там как-то какую-нибудь провокацию сделать с там, вагнерским флагом, да, и тогда уже пойдет в Литве там, информационная атака, почему? ну, вот они здесь уже, не ну, понимаете, ну, на, на, нервы играть как бы. Это возможно. Это возможно. Ну, смотрите, вы так разделяете, что у них сейчас нет техники, потому что они оставили. Но мы же понимаем, Вагнер это не что-то такое самостоятельное. Это по-прежнему часть российской машины. Вот, и это, это очень важный аспект. Они Сейчас в такой ситуации и создаю такую визию, что они вот приватная компания. Но это же не так. Конечно не так. Вагнер и его действия, ответственность есть Российской Федерации. То же самое сейчас могу сказать не только Российской Федерации, но и белорусского режима Александра Лукашенко. За всякие действия, гибридные, не гибридные, он будет ответственен. У меня сейчас такое впечатление, что а, Вагнера воспринимают недостаточно серьезно, считая, что он отделен от российского режима. У меня нет уверенности в том, что он отделен. От российского Я режима. думаю, что там есть нюансы, что там есть сейчас ищут модус operandi с друг с другом, есть нюансы, но по сути это не меняет не меняет само, саму, саму главную самый главный тезис. Это часть российского и сейчас уже белорусского агрессионного потенциала. И мы каждый их шаг против нас, против Польши, против Латвии, если это будет, будем трактировать как рус российский или белорусский шаг против нас. Я просто смотрю на то, как Россия накаляет, ну скажем так, закручивает спираль, делает шаг за шагом. Она нападала на дроны над Черным морем, чем ограничилось? США сказали, ой, какие это были непрофессиональные действия российских летчиков. И, это, и этих российских летчиков за это представили государственной награде. А, то есть очень непрофессионально, что они потопили а, американский дрон. После этого пошло еще новые атаки в Сирии, а потом пошла российская ракета, в, ну точнее ее нашли в Польше. И все сказали, ну ой, да, российская ракета, как-то обидно, будем расследовать, будем что-то закупать. Потом пошли белорусские вертолеты. И все сказали, ой, это же так, конечно, нехорошо, мы вызовем посла и все. Вот у меня впечатление, что НАТО в целом, Запад в целом и каждая из стран в частности дают России сигнал, мы готовы терпеть следующий шаг, делайте еще дальше, делайте еще дальше, заступайте за красной линию. Да, это, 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 это есть тема, а, как, как ответь, отвечать на такие провокации. Да? Как? Понимаете, НАТО все равно это оборонительный альянс. А это значит, что если есть вариант деэскалации, так его и возьмут. Но это, как вы говорите, рискованно. А с Россией деэскалация не работает вообще. Согласен, я тоже это говорю. Но есть нюансы здесь, когда они действуют до какой-то линии да, красной. Ну, когда уже было бы, да, ракетный координированный удар по натовской стране, а пересечение границ уже с конвенционной агрессией. Даже Вагнерами. Даже Вагнерами, конечно. Тогда ответ был бы принципиальный. То есть просто проход Вагнеров по Сувальскому коридору... Нет, это ну, что? Это ответ сразу будет. Например, удар? Да, удар. Ракетный удар с каких-нибудь Средиземного или какого-нибудь Северного моря с американцами. Уверенно. Да, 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 конечно. Так. А Россия об этом знает? Я думаю, что знает. Очень четко. Очень четко. Как вы считаете, Украина вступит раньше в НАТО или в ЕС? Я думаю, в ЕС. А почему? Ну, ЕС это такая мяг... мягче организация. Просто это означает, что в НАТО мы будем вступать не один год и не пять лет. Но я не хочу сейчас как-то уменьшать энтузиазм. Но, но, но это на это похоже, да? Ну, я думаю, да. Понимаете, это вопрос проблемный в том, что э, Россия и Кремль знают, что если ты берешь какой-то, вот, забираешь регион страны, там, или это в Грузии регион, или там сейчас, конечно, оккупация да, части территории Украины, ты делаешь эту страну геополитическим заложником. Потому что когда-то украинцы или когда-то и грузины говорили, что мы хотим в НАТО. Им вот один из вопросов: а как с вами с территориальной целостностью понимаете? С Европейским Союзом полегче. Ну, Европейский Союз это длительная процедура. Конечно. А в НАТО можно принять условно хоть завтра, если найти политическую волю. Да. Я так понимаю, что политической воли пока нет. И вы не ждете ее к Вашингтонскому саммиту. Понимаете, выборный год меняется настроение в обществе американском. Думаю, что Вашингтонский саммит будет такое расширение надо. Мы будем на это работать. вы поверьте, я сам четыре раза в год летаем и говорим о, о, о Украине в Конгрессе. Но я думаю, тяжело будет. Это будет тяжело. Но все равно надо работать. Я как, я, я как говорю, не знаю, кто сейчас самая сильней, сильнейшая армия в Европе. Ну, я помню, один генерал говорит, не буду говорить, какого, какого государства. Ну, американцы, мне говорят, это в Европе. Ну да, даже американцы в Европе сильнейшая армия. Но вторая кто? Ну да, Украина. Вы уже на таком уровне. Понимаете, а, а самое, самое важное, когда сравниваешь с другими военными силами Европы, что вы уже знаете, что это такое, как с ними биться. Чтобы закончить, давайте вспомним о Вильнюском саммите НАТО, который, к сожалению, закончился не так, как хотелось бы, потому что от представителей, ну, по сути, от всех друзей Украины, мы слышали о том, что будет некое решение, которое покажет а, путь и сроки вступления в НАТО. Его не было. А, как вы считаете, что стало причиной? Много, много всяких факторов, я думаю. Один из них это общество и меняется тренды а, но ну, если такие логичные вопросы а, которых тоже надо себе задать но если ты зовешь Украину в нато а, а россия все равно бомбит вас а ты уже имеешь invitation да но ну, это еще не пятая статья. ну да но ну, сразу вопрос а как чего то вот нато позвала а защищать все равно не помогает да и потом вопрос кредибилити, гарантий, ты тогда можешь дать гарантии, когда ты знаешь, что эти гарантии будут выполнены. И там будет стабильность. Я не уверен, что есть чувство у всех там Запада, самых главных игроков, что вот такие гарантии с, пятым, с пятой статьей были бы такими Credible. Что они смогли бы их выполнить? Да. А это нюанс. Как с этим бороться? И реально ли с этим бороться? Что должна делать Украина? Ну, не, легко говорить, это, конечно, <связь> прогресс. от наступления Все от фронта зависит. Да. <связь> Но это только не, не только в ваших руках, я понимаю. Не можете без F 16 или там без из, из, доминования, извиняюсь разминирования ских, там и других очень важной техники и, и, ну, делать такой прогресс как там кому-то там хочется где-то сидят себе в, в Софии и там, пишут планируют что-то а вы воюете. так я всегда говорю не забудьте об этом только вот общество государство... Нация, которая сейчас воюет, это дает отпор. Это Украина. Очевидно, что мы сейчас идем не так быстро по контрнаступлению, по э, ну, объективным Натурально, причинам. Да. А если контрнаступление прорвется, но не сейчас, а позже, мы э, м, успеем наверстать? Или будет какая-то точка невозврата, э, когда уже ну, будет слишком поздно и Запад будет готов идти на уступки? Я думаю, что нет. Если пойдет прогресс, даже и Uh -huh. не, не сейчас, а чуть-чуть попозже. В это... следующем году. Да, но да. идите только вперед. И мы уже будем там работать. Литва, Латвия, Эстония, Польша, чтобы там договориться. Смотрите, они идут. Давайте помогите больше, больше, больше. Ну что ж, спасибо за честность. Действительно, картина непростая. Непростая. Как это... А... Навірно, обязательно може бути в ситуації такої жорсткої війни. Дякую всім, хто додивилися. Нагадую про те, що якщо ви ще не підписалися, зробіть це і лишайте в коментарях запитання про те, що ви ще хочете побачити на каналі Європейської правди. як бачите, ми не приховуємо правду навіть тоді, коли вона є непростою для України. Віримо в Збройні Сили України. Від них залежить все, у тому числі наше європейське та євроатлантичне майбутнє. Лишайтеся на каналі Європейської правди, канал про Європу, НАТО та роль України у світі.